Забыл вам снять. Вот я прикрутил. То есть надо было законнектиться вот к этой стене, потому что здесь, получается, будет открываться двери, а тут еще надо сделать вот такой забор. То есть мы взяли вот такие шурупы большие, сделали отверстие вот с помощью перфоратора тут, а потом засиликонили это, чтобы туда не попадала влага вот этим пистолетом. Все, и засверлили. Вот оно на одном уровне и вровень вместе с колонной. Все, сюда сейчас я установлю 2x4, раз, два, и там внизу 3, и поставлю топ-плейт и зашью с этой стороны 1x6.